Ну что, ребята, приехали мы на заявочку. Холодильник Део у нас, говорят, сильно шумит. Я, конечно, подозреваю, в чем проблема. Сейчас берем инструмент, чемоданчик, шуруповерт и вперед. Вот, приехали на заявочку, поднялись. Тут у нас холодильничек Део. И гудит, свистит, да? Давно это у вас? Да, с неделю, наверное. С неделю. Это плохо. Но я его отключаю. Сейчас будем разбираться. Так, ну, причину свиста мы обнаружили, как я и подозревал, что проблема у нас с вентилятором. Вентилятор, фишку вытащил вентилятора, все, шум пропал. Так, смотрим дальше. Конденсатор весь забитый, то есть надо чистить, пылесосить. Вокруг компрессора грязь, то есть все нужно почистить. Вентилятор установили, работает. А у тебя как пищот есть? Не можешь дать? Все подключено, все работает, ничего не шумит. Все здорово, ладно, поехали дальше. Хорошо, сейчас. Все, бабусики получили, поехали на следующий заказ.